Для шпаклевки стыков и гипса обычно люди используют шпатель или американку. Я использую кусок правила, так как оно жесткое и не дает прогиба. Соответственно, из-за этого не приходится второй раз шпаклевать тот же самый шов. Затем берем правило. Получается идеально ровный шов. Вот так выглядит на второй день, когда все высохло.